Здравствуйте, подписчики моего канала, зрители данного видео. Вот наступило лето, жаркая погода, и стало, скажем так, жестко стала проблема охлаждения любимого автомобиля в движении, особенно если ехать на малых скоростях, где-нибудь в пробках застревая, там в городе, не знаю. В общем, для решения данной проблемы можно воспользоваться, один из самых простых способов: поставить на Жигуля шестилопастную крыльчатку. Крыльчаточка эта, вот на ней прям написано Нивовская, как бы изначально считается 21-21, но она подходит, штатно устанавливается на любой из ВАЗов. То ли 0,1, то ли тройку, пятерку, то есть семерку. Все двигателя, которые с цепью, говорю, с цепью и с ремнем, в принципе, все станет без проблем. Что запарился. Значит, проблем установки никаких нет. Если штатную выкручиваем, 4-лопастную, вставляем 6-лопастную. Направление обдува воздуха на двигатель, соответственно, здесь вот если посмотреть внутри, диаметр, 2 диаметра в большом отверстии. Сейчас я таким образом покажу. Вот если внимательно посмотреть, вот диаметр больше, с другой стороны меньше. Соответственно, нам надо будет одевать на больший диаметр, по-другому наша крыльчатка просто не станет. Все. Это отверстие, оно как направляющее, центрует нам. Отверстия под болты стандартные, штатные. Устанавливаем и получаем охлаждение процентов, наверное, процентов на 30 лучше, чем с штатной крыльчаткой. Еще один момент: при установке крыльчатки для лучшего охлаждения желательно, чтобы был установлен диффузор. Это такая пластмассовый обтекатель, скажем, так крепится к радиатору, но у меня его нет, к сожалению. Диффузор улучшает работу системы охлаждения, обдува двигателя и отбора тепла от радиатора процентов, тоже, наверное, процентов на 30. Очень положительно воздействует на уменьшение температуры. В зимнее время вообще, в принципе, можно крыльчатку убирать на Жигулях. Он без нее будет ездить нормально. В летнее же, конечно, лучше воспользоваться Нивовской. Поэтому устанавливаем ее. Коротко сейчас покажу, как это делается. Для этого сперва нужно снять штатную. Штатная прикручена 3 болтами на М8 1.25. Вот один болт я уже открутил. Для того, чтобы снять ее, желательно снять ремень сразу, но в принципе он не будет нам мешать. Когда открутим, все это снимется. Сейчас я быстро откручу, покажу. Вот откручиваем последний, 3-й болт. Не забывайте, тут у нас шайба с 3 отверстиями. Обычная плоская жесть. Шайба вот такая. Болты идут. Болт с гровером. Значит, я в свою очередь меняю крыльчатку из-за того, что она у меня поломана. Однажды мыл автомобиль на мойке и, как скажем, долбоеб, который с этим пистолетом бегал, обдувал вот этот массу эту, как-то каким-то образом она там упала вниз и, соответственно, при заводке оторвал лопасть. Но это не страшно, в принципе. Видите, ездил с отбитой лопастью, никакого дисбаланса там не было, кстати. О дисбалансах и о тому подобных глупостях. Помпа стоит уже 1080, наверное, без изменений. Так, короче, мы эту крыльчаточку, нашу 4-лопастную, или вот эту поломанную у меня, в моем случае, я пока отложу до зимнего времени. А в летнее, конечно, постараюсь поставить ту, которая будет с полноценными, скажем, лопастями. Видите, на помпе есть специально тоже вот буртик такой, на который налезет наша крыльчатка, и все у нее сложится как нельзя лучше. Буртик сделан для облегчения установки. Вот шкив у нас генератора сразу ставится. Теперь крыльчаточка, видите, большим диаметром ставим к помпе. Еще раз смотрим, видите, больше диаметр внутренний ставим к помпе. Отверстия совместятся.
Еще один момент. Сразу отверстия все, ну, как бы попавшие в одно отверстие, вы автоматически попадете во все остальные, поэтому тут сложностей никаких нет. Ну, как бы получается отцентровано все. Все, вот мы тут одной рукой что-то там наживляем. Все, наживили. Теперь попробуем дальше поставить все остальное. Значит, что я хочу сказать. В процессе устранения перегрева автомобиля в летнее время немаловажную роль играет загрязнение системы, ну как радиатора охлаждения, именно сот, ну как не внутренних сот, а наружных. Поэтому я бы рекомендовал почаще, если много ездим, можно даже, я вот как ездил, одно время было по лету приходилось ездить в день, там наезжал по 500 и по 800 километров. В общем, чистил, продувал компрессором снаружи соты. Да, буквально раз в неделю даже выходило даже так. Поэтому продувка сот тоже очень сильно повлияет. Ну, естественно, на охлаждение сильно влияет использование штатной жидкости Тосола, а не просто воды. Плюс, ну, Тосол, у него выше температура закипания, поэтому пользоваться дедовским методом, типа давай на лето воду зальем там, или еще что-то, не рекомендую. Ну, естественно, внутренним состоянием рубашки охлаждения как самого блока, так и радиатора системы охлаждения тоже очень сильно влияет. Но это совсем другая история. Я же говорю, самый простой вариант, ну самый простой, не вариант, самый простой способ улучшить систему охлаждения нашу, просто заменив штатный вентилятор на этот самый, на шестилопастный нивовский, усиленный, так скажем. По поводу электрического вентилятора ничего плохого сказать не могу, вещь обалденная, но у него есть большой недостаток, слишком сложная система включения, которая, ну, подразумевает один датчик температурный, реле включения. Все это, вы как должны понимать сами, может в самый невыгодный момент сломаться, и ваш автомобиль закипит с такой силой, что повырывает и пробки выбивать, может что угодно. В общем, установку я завершил. Видите, процесс очень простой. Еще один момент. Когда вы устанавливаете вентилятор, желательно его провернуть, вот таким образом посмотреть, нет ли восьмерки, люфта. Если все ходит, крутится нормально, без всяких там биений, значит, все мы сделали правильно. Видите, вот, да? Вот смотрим просто по шкиву. Все будет хорошо. Если вы поставили наоборот, расстояние будет вот здесь, он как бы будет податься вперед, значит, мы неправильно что-то сделали. Но если сделали, как по моему видео, широким большим отверстием внутренним фаской этой в сторону помпы, все будет классно. Ну, в принципе, вот самый простой способ, самый первый, который я бы рекомендовал вам сделать для улучшения охлаждения автомобиля. Вот как я показал. Все просто, легко и просто. Осталось теперь нам одеть ремень генератора. Для этого достаточно будет сейчас вот таким способом толкнуть машину на скорости. Она, пальцы главное, чтобы там не остались. Ну, это уже как одевать ремень, это не столь сложно. Все, что я хотел показать в этом видео. Меняем штатный вентилятор на нивовский и получаем там процентов 15-20, может даже 30 улучшения обдува, потока воздуха в системе охлаждения двигателя. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комменты. Всего доброго.